поэтесса, поэтесса бальзаковских лет. А он был просто повесом, курчавый пылкий брюнет. Повеса пришел к поэтессе, в полумраке дышали духи. На софе, как в торжественной мессе, поэтесса гнусила стихи. О, сумей огнедышащей лаской всколыхнуть мою сонную страсть. К пене бедер за алой повязкой ты не бойся губами припасть. Я свежа, как дыхание левкоя, так сплетем же из томности тел. Продолжение было такое, что курчавый брюнет покраснел. Покраснел, но оправился быстро. И подумал, была не была. Здесь не думские речи министра, ни слова здесь нужны, а дела. С несдержанной силой кентавра поэтессу повеса привлек. Но вульгарно-визгливая мавра охладила кипучий поток. Простите, вскочила, вы ж сами. Но в глазах ее холод и честь. Вы смели к порядочной даме, как дворник, с объятиями лезть. Вот чинная мавра. И задом уходит испуганный гость. В передней растерянным взглядом он долго искал свою трость. С лицом белее магнезии шел с лестницы пылкий брюнет.